начало сезона я не считаю очень удачным. Ну, как Хотелось бы, конечно, лучше. Неплохо, потому что тренировки были хуже гораздо, но 90-92 вполне могла преодолеть. Ничего не изменилось совершенно. Я как жила обычной жизнью, так и живу. После Олимпийских игр мы приехали, у нас был месяц отдыха, и заново на два сбора мы поехали, потом приехали, и тут уже тренировались, подготавливались. Это был первый старт. Сегодня было страшно, признаюсь, у меня мандраж конкретный брал. Ну, Более-менее справилась. Да, после Рио у меня еще было три старта, по-моему, и все вот где-то в этом районе, метр восемьдесят восемь, девяносто, девяносто два, по-моему, девяносто один, не помню. Я в 2016 летом сделала мало стартов, поэтому силы у меня остались. Мы специально с тренером так рассчитывали, что ну, мы как-то хотели отобраться на Олимпийские игры, нужна была сила на Олимпийские игры. И как раз вот то, что я не выполнила, не доработала в Рио, я дорабатывала на стартах, пыталась. Постараться реализоваться по максимуму, это, по-моему, у каждого спортсмена так, мы особо высоту никакую не загадывали, там, не знаю, норматив, ну, норматив на чемпионат Европы зимний метр восемьдесят девять, это вполне реально, девчонки вот уже выполнили, ну, будем смотреть, будем надеяться. Никаких особо, вот сейчас я на намемлял Деменюка во Львов, потом Сумы, скорее всего, чемпионат Украины и как получится, то есть зиму мы не пропускаем, но и не активно. Нет, не тренировочный, но и особо мы тоже не готовимся. То есть это в тренировочном процессе старт, но без особо нагрузок перед стартом.